война за, битва, битва за внимание пользователей и за внимание детей, не в последнюю очередь, идет очень активно и участвуют в ней огромные компании. Здесь образовательный рынок не может позволить себе отставать ни идеологически, ни технологически. В противном случае его ждет катастрофическое поражение, а значит всех нас ждет поражение без образования. Ну, конечно, все мы хотели бы избежать этой ситуации. Симулятор, который мы сегодня будем рассматривать, к счастью, Алексей дал мне возможность посмотреть не очень заранее, и прогресс его по сравнению с прошлым годом очень впечатляющий. Это, на мой взгляд, прекрасный пример того, как игровые технологии, образовательные технологии идут рука об руку, неразрывно связаны друг с другом, поскольку на самом деле, особенно когда мы говорим о маленьких детях, когда мы говорим о дошкольниках, наиболее естественная для них форма не только обучения, но вообще любой деятельности — это игровая. Дети в игре делают все, дети в игре общаются, дети в игре самореализуются, и дети в игре учатся. И когда мы пытаемся создать для детей особые учебные условия, оторванные от привычных им игровых, ребенок чувствует себя не в своей тарелке, и эффективность такого неигрового обучения становится куда более низкой. Ему нужно много времени на то, чтобы адаптироваться к новым условиям, на то, чтобы научиться учиться так, как мы хотим, чтобы он учился. И иногда можно позволить себе